Слушай, а ты помнишь, как выглядел раньше наш парк? Он был прямо возле нашего дома. Деревья, цветы, птицы. Нет, не помню. А к чему ты это? Как это не помню? Да выброси эти воспоминания из головы. Они тебе больше не понадобятся. У нас новая прекрасная жизнь. Посмотри, сколько решений наших проблем. Это все это химия. Они вчера отменили украшения зданий. Сегодня отменят музыку. А что дальше? Что еще они придумают? Да выброси это из головы. Ты просто часть механизма, и все. Это для нашего же блага. Я не могу быть механизмом, который не движется. Выпей. Тебе сразу станет легче. Разум прояснится, а все ненужные мысли из головы уйдут. Выпей. Стабильность – это прекрасно, законы – это хорошо, зеленый цвет нам не нужен, законы – это прекрасно, цвет нам не нужен, нам не нужен, цвет нам не нужен. Этот парк зеленый, он не серый, я хочу как на этом фото. Вы цветной краски не осталось. Мы можем только так сделать. А цветная бумага? Коричневая, желтая, любая, какая есть. Почему нельзя сделать все цветным? Зачем это нужно? Ведь все и так прекрасно. Вы знаете, что серый цвет состоит из зеленого и красного? Представьте, что этот мир цветной. Я помню, что такое настоящий цвет. Как он радует глаз. Чувствую, что ты живешь. Вы, видимо, уже не помните, что такое цвет. Возможно, это вам поможет. Мы размешиваем для черно-белых газет.
Ничего. Ничего страшного. Они сделают тебе хорошо. Они помогут тебе. Система помогает нам. Она не мешает. Лиза, что ты говоришь? Они стерли меня. И всех таких же, как я. Видимо, ты меня больше не увидишь и не услышишь. Этого не может быть. Они же стараются сделать мир лучше. Они стараются стереть все самое прекрасное. Наши воспоминания, наше будущее. Я не верю в это. Посмотри. Ты видишь здесь зеленый цвет? Мне здесь все серо. Где здесь цвет? Все так сделано, чтобы никто ничего не замечал, и все думали, что все нормально. Выброси эти лекарства. Не пользуйся ими, я тебя прошу. Они сделают тебе хорошо. Они помогут тебе.